Добрый день. Какие у вас выражения против Бришне или его собственных форума? Хорошее место проведения, довольно хорошая программа. Были представлены все главные игроки отрасли, в принципе обсудили то, что сейчас на сегодняшний день происходит. Хотелось бы, конечно, больше кейсов, но я думаю, что это особенности такого мероприятия. Довольно сложно в такой довольно широкий формат вложить более какие-то прикладные вещи. В целом, хорошо, очень понравилось. Какие, на Вашу думку, слабкие и сильные стороны? Ну, как я сказал, было бы хорошо услышать более какие-то прикладные вещи. А сильные стороны, что вот рассмотрели то, в каком состоянии находится отрасль после вот тех событий, которые недавно произошли ты эту вот, и вот, ну, собственно, форму и Ну, все зависит от того, кто будет, кто будет спикерами, какая будет программа. Но, ну, скорее всего, да, весной, во Львове хорошо.